Всем привет! Сегодня я хочу рассказать про вот такой нож швейцарской фирмы Victorinox. Модель данного ножа называется Rucksack Red. Номер по артикулу 8863. Нож продавался в такой упаковке. Небольшого размера. Сразу хочу сказать, что данный нож у меня уже более 10 лет. И приобретался он примерно в 2011 году по цене в эквиваленте $50 США. Вот сам нож. Нож среднего размера в сложенном состоянии 110 мм составляет его длина. Данный нож достаточно легкий. Можно его взвесить, посмотреть вес. Ну вот, вес составляет 101 грамм. Данный нож оборудован вот таким замком слайдерного типа на одной из боковых рукояток. При открытии данный фиксатор смещается и лезвие надежно фиксируется. Для того, чтобы сложить нож, этот фиксатор нужно сдвинуть, он подпружиненный, и сложить. То есть таким вот образом. Что вообще в целом можно сказать про этот нож? За 10 лет, как вы видите, ничего не поломалось в нем. Лезвие практически как новое. Здесь, значит, имеется штамповка на лезвии Patented, выштампована. Со второй стороны штамповка Victorinox Swiss Made. Victorinox Swiss Made значит, что-то тут Stainless, короче, сталь. Значит, в данном ноже есть пинцет, зубочистка, штопор для открывания бутылок, шило. Также здесь есть пила, есть такая вот отвертка с открывашкой бутылок. Здесь есть консервный нож с еще одной отверткой. И вот так называемое шило. Значит, вот такая комплектация у него. Длина лезвия составляет где-то 8 сантиметров, режущая кромка. Длина пилы составляет 9 сантиметров. Что хочется сказать про пилу? Значит, данная пила очень острая и достаточно прочная. Неоднократно приходилось перепиливать данной пилой доски.
Также листы ДВП, ДСП. Доски приходилось перепиливать толщиной 2-3 сантиметра. То есть она вообще отлично перепиливает. Сталь прочная, зубья острые, держит заточку. Причем данная пила изготовлена таким образом. Часть пилы, там где зубья, она толще, в отличие от этой вот верхней части, от спинки ножа. Здесь металл тоньше, на зубьях снизу тоньше. То есть, если это замерить, то получится такая картина. В верхней части один и 1 миллиметра, а там, где зубья, 1,4. Благодаря этому достигается такой вот неплохой врез дерева, пиление, точнее, дерева. Значит, в упаковке здесь находится такой вот вкладыш Victorinox. Где указано, что данный нож является оригинальным швейцарским, поставляется швейцарская армия. Также здесь указано, что Victorinox дает пожизненную гарантию на отсутствие дефектов в материале. О том, какая марка стали используется в производстве данного ножа, нигде информации на упаковке и на самом ноже нет. По информации в интернете можно найти такие сведения, как высоколегированная нержавеющая сталь, значит, в которую включены разные добавки из хрома, молибдена, марганца, и по своим свойствам данная сталь наиболее приближена к сплаву Х50 хром-молибден ванадий 15. Значит, то есть он не ржавеет, достаточно износостойкий. Прочность основного лезвия примерно 56 единиц по шкале Роквелла. Это, повторюсь, из описания в интернете. Значит, вот такой вот нож. Из тех его предметов, которыми мне часто приходится пользоваться, это основное лезвие нож, что-то подрезать, пила, что-то там распилить, бутылки, которые открываются, открывать бутылки также, эта функция востребована. Консервный нож отлично открывает консервные банки, неоднократно я этим пользовался. Проделывал различные отверстия при помощи вот этого вот шила. Тоже хорошо проделывает отверстия. Также я пользовался вот этим штопором неоднократно. Винные бутылки открываются замечательно, штопор очень прочный и надежный. Также у меня есть еще один нож из серии Офицер. Вот я его положу рядом, он меньше размером на порядок. Вот так вот он выглядит в сложенном состоянии. И вот так вот в разложенном.
Насколько мне известно, это самая небольшая серия, начальная, которая есть в ножах Victorinox. Он в сложенном состоянии 9 сантиметров, в отличие от этого ножа, который 11 сантиметров. То есть 9 против 11. Ну и, соответственно, длина лезвия здесь на порядок короче. Буквально здесь 6 сантиметров лезвия, в отличие от этого ножа. Что еще хочется сказать? Значит, лезвие основное имеет максимальную толщину. Это в районе своего начала максимальное утолщение. И постепенно это утолщение снижается, уменьшается к носику лезвия. В самой толстой части толщина лезвия составляет 2,4 получается миллиметра. 2,4. Ближе к носику здесь уже идет толщина 1,6 миллиметра. Спуски широкие, они начинаются вот прямо с этой спинки ножа и сразу же идет утончение такое лезвие к режущей кромке. Но может быть благодаря этому этот нож не часто приходится точить, и заточку он держит хорошо. И если его необходимо заточить, то это происходит быстро, буквально через несколько движений по наждачной бумаге, скажем там 300-й. Вот. Ну, в принципе, это все, что я хотел сказать. Если будут какие-то вопросы, спрашивайте, с радостью отвечу. Да, еще по цене. Как я сказал, вот этот нож стоил 50 условных единиц, а вот этот нож серии Офицер, он стоил 30 условных единиц. Причем в этой серии Офицер он буквально копирует вот нож вот этой серии. Здесь тоже есть пила. Вот она, которая отлично пилит. Пилит древесину. Аналогично я там до 2 сантиметров перепиливал просто на ура. Очень качественная пила. Все, ребята, всем спасибо.